Учитель совершенной мудрости, устраняющий все трудности в жизни, покровитель искусств, науки и письменности. Согласно индийской мифологии, таким гуру является Ганеша. Он дает знания и ум. Любые знания могут быть осознаны посредством общения ученика с учителем. Поэтому умение слушать — это первое, в чем должен совершенствовать себя ученик. Gajanana bhuta ganati sevidam kapithajam bhupalacharu bhakshanam umasutam shoka vinashakarakam namami vigneshwara padapangajam namami vigneshwara padapangajam namami vigneshwara padapangajam pranamya shirasa devam gauri putram vinayakam bhaktasam smare nityamayu kamartha siddhaye kamartha siddhaye kamartha siddhaye